челюсти. следует опять же, будут представлять его Гончаров Хамын более подробно. Я не буду останавливаться на этих моментах. Следующий – это метод динамического спостережения за визуально-линкологическими изменениями альвеолярного гребня на нижней челюсти. Этот мезон основан на антропометрических исследованиях проксимальных точек и в динамике позволяет нам определить этот метод интересен как дентальвелярным хирургам, так и ортодонтам, так и парадонтологам оценить качество лечения, ибо это является методом, ну, на сегодняшний день, пожалуй, самым точным в мире для определения убыли кости в двухмерном пространстве. Следующая разработка, наверное, будет в трехмерном пространстве, но поскольку ортопантомограмма и больше, мы остановились на этом. Сейчас также у нас в центре ведется как бы две работы, это использование физических особенностей прохождения ультразвука через материалы основных стоматологических основные стоматологические материалы из которых это пламбирочные материалы пломбировочные, а также материалы ортопедических конструкций в которых ультразвук по-разному проходит отражается если можно чуть-чуть потише Через которых отражается свет. Таким образом, с добавлением каких-то элементов в материалы меняются параметры. Так, например, добавляется берель и скорость прохождения увеличится и, и так далее. Я думаю, эти результаты на следующей как бы, конференции у нас уже не будет как бы, готов. Поэтому следующий, как бы, метод, которым усовершенствовал один из тоже наших сотрудников, это метод определения возраста у пациентов у которых есть патологическая стираемость вследствие развития вертикальной стираемости таких заболеваний как обусловленный бруксизмом и другими физико-химическими как бы, возможностями таким образом достаточно будет просто двух зубов на один алгоритм взаимосвязи рецессии образования вторичного третичного дентина таким образом, мне было бы приятно, что на Всемирном конгрессе судебной донтологии как раз был презентован, собственно говоря, автору этот метод, который очень высоко оценил его эффективность и результат. Таким образом, с помощью нескольких наших методов нам удалось создать компьютерную программу, которая работает по обработке базы данных цифровых ортопантомограмм, Они приводятся в единое к единому значению образуются одинаковые системы контраста, масштабирования, яркости. И с помощью этих методов происходит запись той информации, которая как бы нужна. То есть это метод контрастного контурирования, интенсивности изображений и релевантного сопоставления кластерных объектов. Таким образом... Сохраняется информация, затем передается как бы на модуль сопоставления результатов, с помощью которых происходит классификация результатов, а также происходит идентификация э, дентального статуса по цифровым ортопантомограммам. Итак, э, наш принцип это был э, основная философия, это индивидуализация стоматологических объектов. Э, что позволяет наши методы использовать их не как в качестве одной единицы, которые э, в итоге будут оценены результатами, которые предложены были кайзер Нильсона в 1980 году и э, на сегодняшний день является как бы стандартом статистики, а использование единичной пломбы или же э, какой-то конструкции, имеющих несколько координат, то есть имеющих несколько точек для сравнения, таким образом количество... Э, Объектов может быть сокращено, а время э, потраченное на идентификацию будет уменьшено. Э, если позволят организаторы э, еще буквально, э, если позволят два выступления, чтобы, может быть, за, закончить. Это ну, не получается на не сегодня. Нет, у нас да? есть тогда, э, тогда я благодарю всех за возможность выступить. И э, сейчас одну секундочку. и хотел бы вам всем предложить, что в 2015 году мы всех рады вас видеть на Ужгородской земле. И следующий, думаю, что через год Конгресс судебных медиков мы хотим видеть у себя. И просил бы принять нашу ассоциацию судебных адонтологов в свои ряды. Надеюсь, мы будем таким доброкачественным новообразованием, ну, с хорошими метастазами как бы, в европейских Судебный штат. Вот за это спасибо. То, что мы теперь знаем, что следующая конференция будет у нас в Крыму, а через год у нас будет в Лужгороде. Думайте, кто будет следующий. Спасибо. спасибо. Вопросы, пожалуйста. Профессор Галасименко. Жанец. Вы предлагаете искать не его плюс того сена, а одну молекулу в Тихом океане. Я вам приведу конкретный пример. У нас гибнет шахтер вот, Спасибо, Юрий знает и 35, и 40, и 100 человек. Проблема идентификации сложнейшая. В амбулаторной атаке, в шахтной амбулатории, стоматолистный статус не описан. Просто. Хотя бы он был, я говорю о ваших высокомалетулярных теориях. Поэтому вопрос такой. А Одним из первых. Спасибо большое за вопрос. Красиво поставлен, позвольте на него ответить. Действительно, первое, где надо распространять эти методы и хотя бы описывать детальный статус и проводить цифровые ортопонологические исследования, это профессии, чьи жизнь связана с риском. Это летчики, шахтеры и так далее. То есть наличие одного или двух снимков 25 лет, 18-25 лет позволяет до 45 полностью идентифицировать. То есть ни один человек, получив эти снимки, не может быть просто не идентифицирован, даже если там будут какие-то повреждения. То есть очень длительно сохраняет дентальный статус информацию у человека. Поэтому, естественно, более того, не только с профессией связанной как бы с риском, это полтора года в работе в пенитенциарной службе, наводит на некие размышления, что можно делать все-таки превентивную идентификацию. И есть ряд, и мы работаем, не всегда можно говорить, есть комплексные информационные конструкции, которые могут нести информацию о человеке. Фактически, как профилактика. Так можно сказать. Спасибо. Еще вопросы? Можно... Пожалуйста, до на сих Судебную стоматологию вы как видите в дальнейшем, это все или право на жизнь, как отдельную специальность, как суд специальность или как суд специальность у медик-криминалистов? Я думаю, что наша задача это все-таки разрабатывать методики для помощи как судебным медикам, так и судебным экспертам то есть криминалистам. То, что, скажем, в мировое сообщество собрало, как бы мы уже говорили, девяли команды, в которых идентифицируется сугубо по дентальному статусу, как по на сегодняшний день это реальность. И высокая эффективность, скажем, данной методики, все помним, Таиланд, 97% дентальный статус. Я понял, понял, спасибо, спасибо за вопрос. Значит, ее развитие, конечно, это параллельное, как бы, все-таки сама статус это специфика, в которой, больше, наверное, криминалистики относится, я так думаю. Хотя, еще раз говорю, у нас первичное накопление сейчас, как бы, информации и методов, то есть, самое главное, это было запустить творческий процесс в коллективе, я думаю, что результаты, как бы, у нас уже есть. Спасибо. пожалуйста.

Есть несколько путей. Ну, во-первых, я бы не согласился с тем, что, э, скажем, не существует первичной медицинской документации, это уж слишком зря, да. А, второй момент, э, скажем, мы все уходим в отпуск, делаем флюорографию, да, никаких проблем у нас не составляет. Если мы при получении паспорта 18 лет имели бы дентальный снимок и следующий при оформлении следующей фотографии, то я думаю, полная база данных у нас бы была. Спасибо. Григорий Владович, пожалуйста там Ассоциации на один из разделов, бизнес разделов бизнес и, да, в местах И не говорит, что 90% людей, Там есть, конечно, судебные стоматологи, но в основном они работают с ДНК. ДНК или митохондральная РНК? Ну, если скажем так. Совсем, ну, это и в Таиланде тоже не ну, в В Таиланде они идентифицированы и Правильно. Работа с иностранцами случилась потому, что все иностранцы европейской как бы, расы они были 97% идентифицированы по стоматологическому статусу, и лишь только 1% был идентифицирован по ДНК. Это официальные данные. Мы можем с ними работать. Спасибо большое вам. Спасибо.